Друзья, всем привет! И снова мы вместе. Меня зовут Александр Левицкий. И сегодня наш третий день путешествия. Третий. Первый выезжали, второй в Херсоне. Сегодня третий, снова в Херсоне. Мы едем на море. Мы хотим показать самый бюджетный отдых в Украине на Черном море. Но мы никак не можем доехать до этого моря. Мы еще даже не встали, подсказывает Лиза. Лиз, как ты думаешь, мы сегодня выйдем? В общем, мы с ночи договаривались проснуться в 8. Сейчас 8:20 примерно, это уже радует. Так, чтобы в 10 выехать. Но если мы даже в 10:30 выйдем, мы точно сегодня приедем на море. Зай, мы едем на море. Слушай, мне кажется, что так можно неделю ехать на море и не доехать до этого моря. Кстати, друзья, сон в Херсоне, просто помню, что лег спать, проснулся уже утро. Вот как на море реально. То есть тут морской климат, я бы сказал. Ладно, все, мы завтракаем и начинаем собираться. Итак, проснулся самый младший участник нашей экспедиции. Дося, ты помнишь, куда мы вообще едем? Да. Куда? На море. На море. В общем, сейчас мы пьем чай, дособираем чемоданы и все-таки мы отправляемся на море. Итак, друзья, сейчас покажу, как выглядит Херсон с утра. Сейчас 8 часов утра, 30 минут. В общем, я вам скажу, что он сильно не отличается от ночного Херсона. Машины уже появились, но очень заметно, что жизнь здесь такая вот размеренная, спокойная. То есть никто никуда не спешит. Сегодня будний день. Народ идет на работу, в общем, такой спешки муравьиной какой-то нету. Вы знаете, у меня Херсон всегда ассоциировался с абрикосами, так как мое детство проходило летом у прабабушки в Херсоне. Как-то я туда приеду, посмотрю, стоит ли дом. В общем, там уже нас никто не ждет, но будет интересно туда попасть. Итак, самый последний этап, который нам нужно сделать, завершить в Херсоне, это с утра поесть кашу. Каша по-херсонски. И в этом нам помогут малышарики. Итак, друзья, в данный момент 11 часов 16 минут. Несмотря на то, что мы проснулись в 8 утра, все же нам повезло все вместить в один легковой автомобиль. Вот наш чемодан, наша ручная кладь. А также ребята еще и свои кульки и чемоданы сюда втулили. В общем, нам уже не придется ехать на автовокзал и как-то там отправлять чемодан отдельным рейсом. Потому что мы планировали все-таки чемодан мой отправить маршруткой, а потом забрать его в Скадовске. В общем, имейте в виду, что так можно. Так будет намного спокойнее. Как вам загрузка? Да. Вот это реально. Самое главное, Алла за полчаса собралась. Это самое было прикольное. 4 часа ее ждали. Мы даже успели город с утра посмотреть. С легкостью поместились в легковой автомобиль, все чемоданы, все поместилось. Вот такая вот у нас компоновка. Из рубрики «Я же мать» ждем комментарии, что у нас нет детского кресла. У нас оно просто не поместилось бы сюда. Итак, друзья, за 2 дня пребывания в Херсоне я вас не познакомил еще с одним видеоблогером юным. Это Замолотнева Лера. Лер, привет. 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 Смотрите, это старшая дочь Аллы. Сколько тебе лет, кстати? Почти 19. Ты юный блогер. Ты инстаграмер, да? Да, я больше на инсте. И ты завтра к нам присоединяешься тоже отдыхать на море. Да, я завтра приезжаю, но где-то, я думаю, к часам к 10, к 11 подтянуться уже хочется. Смотрите, туда. похож? Короче, вы поняли? То есть Валера папа, мама Алла, младшая дочь это Лиза, и старшая, которая появилась в кадре, это Валерия. И Валерия к нам присоединится завтра уже. Так что снизу под видео в описании я оставлю ее канал, он начинающий, и вы ее увидите на протяжении нескольких серий. Поехали. Все, пока, ждем тебя. Давай. Москву и Киев уважаю и люблю, но жить я буду исключительно в Херсоне. Москву и Киев уважаю и люблю, но жить я буду исключительно в Херсоне. Итак, друзья, у нас первая остановка по трассе Херсон-Скадовск. Смотрите, нам посчастливилось, мы видим, что здесь как он называется, баштан, да? Да. Мы сделаем 2 дела. Мы вам покажем, как растет арбуз в дикой среде, баштан реальный, а также сделаем свое маленькое дело. Теряемся.
Итак, друзья, я вам открою секрет. Но я думаю, что я не один такой. Я в свои 31 год впервые в жизни увижу херсонский баштан. Неважно, херсонский, одесский. То есть я впервые вижу, как растет арбуз. Вот так вот они растут. Вот так вот эта ягода растет. Смотрите. Ну да, дома у меня на Троещине тоже растет, но я баштан никогда не видел. Звенит. Маленький, а уже звенит. Вот и думай, когда он будет спелый. Ну, до 20 сантиметров в диаметре. Ну, 16-20, где-то так. Вот так вот выглядят баштаны. Подождите. А вон дыня среди баштана, походу. Стоп. А что это за колючки? Жесть. Вот это жесть. Вот это жесть. Я не знал, что на баштане колючки. Вот это жесть, братки. Капец. Они что, тут специально их выращивают? А баштан-то колючий. Все в иголках. Вот это же... Все в иголках. Ходить нельзя по баштану. Вот это жесть. Братки, вы посмотрите только. Иголки. Блин, я не знал, как он растет. Вот это жесть. Так. Вот это... Вот это да. Я не знал, что арбуз колючий. Блин, и как мне выйти отсюда? Я не ожидал, что на баштане столько колючек. То ли я тут в бурьяне где-то его набрал. Ну, короче, у меня все ноги поколоты. Ну, я теперь знаю, что такое херсонский баштан. В общем, еще раз вам демонстрирую. Поля просто бескрайние, километры идут арбуза. Вот так он растет. Все, пойду очищать ноги от колючки. Наша остановка закончилась. В общем, что я для себя какой вывод сделал? Что на баштане то ли искусственная колючка, то ли растительная колючка. Но у меня были десяток колючек на ногах. Я сейчас и помыл ноги, и продезинфицировал. В общем, кто знает, что это за колючка, искусственным ли методом ее насыпают, либо это растительность какая-то в песке, пишите под видео. Лето, солнце, море, пляж. Лето, солнце, море, пляж. Если мы летим на банане. Если нас накрывает волнами. Если по телу льется музыка света, значит добро пожаловать в лето. Лай-лай-лай-лай-лай-ла. Накриває. Ми їдемо на українській мові, тобто треба співати. Літо, море, сонце, пляж, ми їдемо віддихати. Літо, море, сонце, пляж, ми їдемо віддихати. Оце щось таке гарне. Давайте каждый по песне споет. Давай, Лиз, любимую песню. Мне уже сейчас английский. Сонечко світе, ми віддихаємо. Ні, Санек, надо, короче, по ходу другую песню. Давайте, по очереди поем. Я первый. Покохала молодого Скрипаля. Так, ладно, следующий. Кто хочет Все спеть? упали, короче, в море. Нас волнами. У меня Аня хорошо поет. Зая, ну спой. Лиз, будешь петь? Ну, ты будешь петь? Я не знаю, як Давай, що-то на треба українську. таке якесь таке, знаєш, таке гарненьке. Таке сонечко, пляж, начебто ми віддихаємо. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі все життя відклав. Бо я на морі. Друзья, я тут подумал, так как Гриша сейчас в Пенсильвании, точнее Гриша сейчас на пенсии, может мне это вокалом заняться? Пишите, интересно. Не шукай мене, бо я на морі, знаєш, де я є. А я на морі, маєш безліч справ. А я на морі. Итак, друзья, мы заехали в город Скадов. Смотрите, включают GPS. Вот мы находимся здесь. Вот мы где-то с вот этой трассы повернули на магазинчик. Сестра мне говорила, так как ранее отдыхала, что
максимально отдаленную улицу берите улица Незалежности, это независимости. Вот море, вот независимости, вот это центр, пятачок. То есть, по сути, сейчас вот нам вниз спуститься, будет независимости, и здесь мы будем искать жилье уже. Друзья, мы жилье заранее не бронировали, так как у нас условия специфические. Мы не знаем, на сколько мы дней сюда приехали, плюс у нас получилось вот экспромтом, что у нас 2 семьи едет, поэтому 2 номера. Поэтому, я думаю, по месту мы найдем 2 совместных номера в одной хозяйке. Ну, а вам покажем, что получилось и почем. Нормально. Друзья, немного Википедии на украинском языке. Скадовск – місто і морський порт на березі Джарилгацької затоки Чорного моря. Заснований в 1894 році. Адміністративний центр Скадовського району Херсонської області. Найближча залізнична станція Каланчак. Мы, короче, на 3-й береговой линии, скажем так, 500 метров от моря, остановились вот на улице, не знаю, как называется. Сейчас пойдем просто тарабанить по дверям, там, то есть во дворы и искать жилье. Сейчас покажем, что почем. О, есть кто? Хозяйка! Сдаются комнаты. Есть телефон набрать? Да. Сдаются комнаты 099 307 0101. Гагарина 79. А какая это 3-я линия или какая? А ты тут отдыхаешь или местный? Я отдыхаю, мы просто приезжаем. А почем жилье взяли? У нас там квартира осталась. Еще Короче, наследство. Да. Вот это фартовый, давай так. Чтоб мне такие наследства. А за сколько вы камеру такую купили? 300 баксов. Подписывайся на канал. А какой? Александр Левицкий. Я ж подписан. Подписан? Да. Точно? Да, я Вирус Черный. Я просто недавно подписался, мне пацаны в школе подсказали. Давай привет пацанам в школе. Хорошо. Передавай. Хорошо, до свидания. Давай. Хозяйка! У-у-у! Ладно, едем дальше. Что-то нам не везет. Друзья, в общем, наверное, правильно заранее взять жилье, но не знаю, то ли нам не везет, то ли, наверное, заранее правильно жилье брать. Хозяйка! Есть кто? В тупую идем. Идем в тупую, ребята. Есть кто? Мне тоже нравится. Ой, для детей супер. А где хозяин, не знаете? Что? Хозяин, не знаете где? А вы не скажете, где хозяин дома, не? Жилье снять? Да. О, здравствуйте. В общем, нашли хозяев дома. На камеру говорить не захотели, конечно, но у них все занято. Видите, двор довольно-таки прикольный. И для детей, вот и паркоместа есть. Но все занято. Так что ищем дальше. Что-то, друзья, нам не везет. Сдается номера, телефон, вот, звоните кому надо. О, цивильненько. Хозяйка! О, здравствуйте, вы хозяйка? Нам жилье на 2 номера. Одна семья на 7 суток, вторая на 3 суток. Хто заїжджає? Тут їм 2 адекватных семьи. на скільки? 7 суток и 3 суток. На 3 суток. Вийди на двір. Покажите, что есть, мы определимся, может будем менять жилье. Может, проживем, не бо нам надо заселиться, да уже идти купаться на море. Надоїде. Да уже надоело, бензина спалили на 100 рублей. Что-то нам не везет, мы уже 3-ю или 4-ю хату обходим. Либо контейнер-холл, либо цена заоблачная. Короче, что-то нормальное, путевое от 900 гривен в сутки. Но мы рассчитываем на 150 человек. Не шукай